Итак, Cherry Tiggo 7. Рулевая колонка. Протянули все соединения. Все протянули. Но стук остался. Именно при положении руля, при положении руля в нижнем, зафиксированном в нижнем положении. И при повороте стук издается именно с рулевого усилителя. Проверили все крестовины, именно когда ставишь руку и наушники, стетоскоп, то есть стук именно с усилителя рулевого колеса. Сейчас еще послушаем стук.